Мужчины после наводнения взяли лодку, чтобы собирать пострадавших зверей. Так они нашли этих кроликов, которых унесло далеко от дома, и они чуть не утонули в поднявшейся воде. Животные были в ловушке из грязи и веток и не могли самостоятельно выбраться. Парни собрали каждого и отвезли их домой, чтобы зверьки могли прийти в себя, и позже их отпустили на волю. Кролики быстро побежали в лес, ведь до сих пор не могли поверить в свое спасение. Но на следующий день они вернулись к дому мужчин, в благодарность за свое спасение. Люди накормили их свежим салатом, и крольчата с удовольствием поужинали. Теперь кролики были частыми гостями во дворе людей. Несколько кроликов через время даже принесли во двор своих детенышей, ведь знали, что в этом месте безопасно. В итоге двор людей превратился в небольшую кроличью ферму, где за ними ухаживали и помогали им выживать. Кролики этому были очень рады, ведь в природе не всегда есть безопасное место, где они могут чувствовать себя дома.